Знаешь, что сегодня, чем вчера вечером умер начальник вокзала, Медведь Сергей Николаевич, родственник наш. Дуже хороший человек, молодой, что же ему 56 лет. Вот это я знаю, с подругой разговаривала. Ну, мы особо разговариваем про российского грядущий день э, спас вот праздник спас про празднование которое будет размовляем о про насущные проблемы потому что школа на носу ребенок идет в первый класс поэтому это очень важно 1 сентября готовимся молоко в основном про урожай чи дадут зерно чи не дадут у нас все коммунальные услуги дорожают у нас живет вода А стало 10, 10 гривень, за те, що 10 гривень платить за воду. От я не знаю допоможі. Там вода технічна, я ребенку не можу дати не тварики, з неї, нічого. А за воду плачу 10 гривень. Чому говорять? Ну говорять, що АТБ цілодобово працює, а так, що ще йде, навіть не знаю.